Здорово, братва. У нас сегодня, можно сказать, вторая часть по поиску стука в двигателе машина Solaris. Для тех, кто первый раз на канале, цепь мы заменили, клапана сделали, стук остался. Вот она сейчас холодная, отстояла день. Сейчас я заведу и послушаешь, какой стук. Кстати, если будут мысли, пиши сразу в комментарии, не тяни. Ну вот ты слышал, какие мысли. Так, смотри. Я сейчас послушал, как записалось, ну, вот этот звук. Ну, если честно, непонятно. Вот со стороны, смотри, звук такой, типа или клапан какой-то подщелкивает, либо эта цепь задевает. Но мы с тобой убедились, что это не это. Заменой цепи, просмотра клапанов. Не знаю, какие мысли. У меня самые плохие, что это вот эти шатуны. Что думаю делать дальше? Для начала думаю слить масло. Я менял ТО, недавно делал. Посмотреть на наличие каких-нибудь, ну, посторонних частиц, типа вкладыш разваливается, либо что-то там с шатуном. Ну, это одно из как мнений. Так, на сцепление нажимаю, отпускаю, шум не прекращается, газую, он становится сильнее и нарастает также с оборотами. Жесткого удара как такового мы не слышим. Получается, если это не цепь, если это не клапана, значит что-то с поршнями. Вот как будто что-то где-то задевает. Не знаю, может быть снять поддон, шатуны посмотреть. Что там я, в принципе, увижу. В общем, смысл какой? Ездить так, а если это шатун, грубо говоря, вкладыш? Вот это вся, что отвалится от вкладышей, там, от шатуна или еще что-нибудь, будет летать по системе. Головки хана, распредвалам хана, насосу хана, коленвалу хана. То есть это попадаешь на бабки сразу на громадные. Вскрывать из-за этого стучка мотор я не хочу, по одной простой причине: нету денег. Вот сейчас бы лежал у него полтинник на столе, да вскрыл я его, сейчас до обеда уже разобрал бы, время утра. И нашли бы, ну, как говорится, вскрытие покажет, нашли бы гада, что там стучит. Не знаю, сейчас буду еще раз все думать, слить масло, может, думаю, еще какая-то хрень. Но так ездить тоже что-то я очкую. Я сейчас, может, единственное, заведу, поближе телефон подведу, чтобы вы послушали. Единственное, газовать надо. Нет, когда вот газуешь, звук это увеличивается. Ладно, сейчас буду думать, пока мысли пока такие. Не знаю, что там еще может быть. Короче, не знаю. Сейчас буду думать. Так, братва, забыл сказать. Навесной я снимал ремень приводной. То есть это не навесной, тоже 100%. Вот, исключаем мы коробку, сцепление, клапана, исключаем цепь, исключаем навесной. То есть это что-то с движком. Сейчас я ничего сделать не успел, что включился рассказать. Приехал ко мне соляровод с работы, коллега. У него пробег был на Солярисе, ну, 1600, наверное. Так вот, по поводу этого стука послушать. И вот он слушает этот стук, сейчас приезжал под машину, слез сверху, послушал и говорит: у меня, говорит, точно такой же стук был. Я так, говорит, его и не излечил. А что он делал? Он с этим стуком ездил, потом он хапнул воды, ну, где-то утонул. У него шатун погнуло, он заменил шатуны, поршня, сделал головку, собрал и думает: сейчас заведу, стук пропадет, хер там. Он говорит: звук остался. То есть получается, что это дело не в поршневой. Он говорит: один в один стук. Дело получается не в поршневой, это вот звук какой-то такой звонкий, типа что-то задевает, это не поршневая, вот я что такое думал. Другой момент, он говорит: у меня потом один раз отлетел башмак, болт у него отломило, натяжной.
Он говорит, я его заменил, вставлял вертыш, думаю, ну вот он, гад, что стучал, нашлось. Он и цепи тоже менял. Ну, получается так, что он заменил цепь, головка у него сделанная, а поршня поменены. Единственное, что в головке распредвалы не менены, вот эти стаканчики. И вот он тоже приезжает, у него друг работает в сервисе, занимается этими моторами. Говорит, ну все, поменял, что может быть? Он говорит, надо менять только головку, что-то вот в головке. То есть сейчас бы, как он меня успокоил, он мне говорит, не заморачивайся, садись и езди. Это то же самое, что у меня. Я единственное сейчас хочу фишки поздергивать с этого, с катушек нельзя, можно так нельзя, завести, чтобы, ну, услышишь, стул пропадет, в каком цилиндре будет, не будет. Ну и масло хочу посмотреть, ну, чтобы без всякого говна там было. Ага, так что пока вроде как хорошие новости. Вот пока это одно только мнение, которое я узнал. Мое мнение тоже было, что это где-то вот снаружи что-то как будто вот сверху задевает, это не внутри двигателя. Пока вроде как хорошие новости. Стук, конечно, неприятно, но он сказал, что он даже движок сделал. Заменил все, кроме головки. Как стук был, так стук у него точно такой же остался, вот этот сверху. Ну, вроде как сверху, я не знаю, не могу точно сказать. Ладно, пока хорошие новости. Сейчас пока масло посмотрим с тобой, сольем. Катушки, если буду делать, посмотрим. Так что так, сейчас жду еще одного человека. Еще один человек должен приехать. Его мнение услышим. Пока вот так. Так, братва, это я шприцом с самого дна. Масло вон слито. Идем на улицу. Вроде все ровно. Да простят меня зеленые. Слушайте, ну я такого тут ничего не вижу. Ни стружек, ничего. Так, сейчас. Слушайте, ну я ничего такого криминального не вижу. Вам, конечно, плохо видно, но я вижу нормально, что вроде все чики-пуки. Так, ладно, с маслом мы разобрались. Так, не знаю, видно, не видно. Вот на солнце. Посторонних предметов нет. Сейчас в тенечек зайду. Может, лучше будет. Короче, ни стружек, ни хируржик, ничего тут нету. Сейчас, подождите секунду. В общем, мысли какие. Сейчас завожу, прогреваю, плюс с эндоскопом, может быть, что-то посмотреть цилиндр, если получится, человек приедет. Насчет катушек узнаю, можно отсоединять или нет. А пока сейчас завожу, прогреваю, выезжаю. Ну и смотрим. Так, братва, смотрим. Все я собрал, машину выкатил, прогрел, вентилятор сработал. Я дал пару кружков ей просраться по гаражам. И что вы думаете? Подъезжаю, открываю капот, а стук пропал. Что это было? Мои мысли какие? Сейчас мы с тобой еще пойдем послушаем, я заведу. Ты услышишь четко работающий двигатель, цокающие форсуночки. Двигатель, точнее, ты не услышишь четко работающие форсунки. Ну и гидрач мой умирающий, он там покрякивает, децл. Но это не принципиально. Стук ушел. Мысли какие? Коли я менял катализатор, все вытряхнул, не знаю, может быть какой-то кизяк попал в цилиндр, коли она у меня не заводилась долго. И давай стучать поршнем по головке. Сейчас все прогорелось, под сраку я ей дал. Мысли какие-то мои. И эта херня пришлепалась, и шума сейчас нету. Удивительно, поразительно, но факт остается фактом. Единственный какой косяк, покажу сейчас помпу, как будто она неровно стоит. Не знаю, с чем это связано. Вроде все ровно у меня крутились все ролики. Послушаем. Ну и сейчас я еще все уберусь тут в гараже, посмотрю, может, какие-то где протечки, утечки. В общем, я ничего не понимаю. Мысль одна. Это и началось после удаления катализатора. Ну, цепь поменяли. Ладно, так и так ее надо было менять. Заодно два клапана подрегулировали. Ну, сейчас идем смотреть. Короче, я вообще рад.
Но, как видим, никаких шумов. Вот только форсуночки. А, помпа моя, видно будет, нет? Что она как будто как-то кривит. И все. Так, братва, подытожим. Что хотел сказать. Все хорошо, что хорошо кончается. Дай бог ничего не вылезет. Полтергейст этот куда-то шумный ушел. Сейчас вот единственное обгорает вонище, что в машине, что там, что пролилось. Ну, это херня, сейчас посижу, обгорит все. Вот проехал 3 километра до дома, ну, может 4. Никаких происшествий, все как было, все нормально. Дай бог будет все хорошо. Всех с наступающими праздниками. Всем пока, не ломаемся, удачи.